Сьогодні в програмі. Хоча, зрештою, ідіотизм повно на будь-якій роботі, але ж будь-якого українця цікавить. А що ж відбувається там, у тих таємничих місцях, які прийнято називати коридорами влади? Життя буття державних службовців у романі Лариси Денисенко. Корпорація ідіотів. Читайте. Ти єдина жінка, яку я люблю. Скакайте сила влігла мені к вами. Я прийшов. Вигадійте, змі. Я буду вашим рицарем. Кар'єра за рахунок коханок в екранізаціях Роману Гідемо Пасана Любий друг остаються. говорити про те, що жінки чомусь люблять таких мужчин. І чомусь таких депутатів вибирають. Дивіться. У романі Лариси Денисенко Корпорація ідіотів йдеться про життя буття людей, яких ми переважно не надто любимо, але з якими постійно маємо справу: про держслужбовців, про керівників з меншою чи більшою собівартістю, котрі разом зі своїми комп'ютерами вчать, щоб дарувати країні щасливе майбутнє. Всі вони майже звичайні люди, хіба що під час обіду споживають ковбаси, привезені зі спеціального комбінату. На якому дехто ще має совість або страх не перевантажувати ковбаси паперовими сумішами та п'ють нерозбавлені водою спиртні напої та соки. В іншому вони теж люблять, коли у їхніх начальників наради та не позбавлені забобонів. Наприклад, якщо ксерок зламається і засмокче папір на парній сторінці, то службовець піде додому вчасно, якщо на непарній буде стерчати на роботі доскон. Головний персонаж роману Стас. Пардон, Станіслав Владиславович Коваленко, котрий працює в одній державній установі, її не названо, проте це не є важливим. Відповідає за напрямок міжнародні стосунки з ухилом в економіку, звучить краще, ніж той, хто крутить хвости коровам. Так відкукується про свою роботу сам головний герой. Він і розповість про те, як можна працювати при наявності постійно відсутньої секретарки, адже вона є родичкою начальника установи, як можна зміцнювати міжнародні стосунки у Запоріжжі, і що на переговорах треба схопити першим. А до цього ще кілька вставних оповідань. Серед яких і плітки колег Стаса один про одного, і байка про банкіра, котрий захоплювався уринотерапією, і історія про перший мільйон колишнього держслужбовця Павла Де та ще спогади головного героя про виступ його дитячого колективу із Софією Ротару. Хоча на початку зазначається, що твір є фантазією автора, проте зрозуміло, що написаний він на багатому фактичному матеріалі, адже сама Лариса Денисенко деякий час працювала на державній службі. Хоча, зрештою, ідіотизм повно на будь-якій роботі, але ж будь-якого українця цікавить. А що ж відбувається там, у тих таємничих місцях, які прийнято називати коридорами влади? Ти єдина жінка, яку я люблю. Какая-то сила влекла меня к вам, и я пришел. Я не в силах вам лгать. Это объяснение в любви, но на веселый лад, чтобы вы не испугались. Выходите за меня. Я буду вашим рыцарем, рупором ваших идей. Я хочу рассказать о романе «Милый друг», который написал Гиде Мепассан. Он написан был в 1885 году и действия книги где-то 1890-е годы. Франция, Париж. Главный герой – Молодой человек, который находится на черте бедности и очень хочет преуспеть. Рад тебя видеть. Что поделаешь? Я уже два месяца в Париже и стратил все деньги. Но мне обещали место берейтера в Манеже Пеллера. Я не позволю тебе стать конюхом. Знаешь, я ведь встал на ноги. Заведую отделом политики в газете Французская жизнь. Люди нам нужны. Приходи ко мне завтра обедать. У меня нет подходящего костюма. В Париже, к твоему сведению, лучше не иметь кровати. В счет твоего первого гонорара. Главный герой, его зовут Жорж Дюруа, встречается в начале романа со своим другом, с которым он служил в армии. И тут приглашает его к себе на обед, а потом устраивает его к себе в газету работать журналистом. Ты что, издеваешься? Нет, ну, это банально, плоско. Тебя же просили пережитое, воспоминания, образы. Ступай к моей жене. Я ее поднатаскала, она тебя выручит. Говорите о частном, чтобы высказать всеобщее. Заколдуйте правду так, чтобы она выразила то, что сказать не решается. Видите ли, Жорж, читатели, как мужчины, только глупее. Они не умеют видеть. Воспламенить их воображение, разбудить отвагу, которой у них нет. Совесть, которая у них отсутствует. Сделайте так, чтобы, читая эти строки, они путешествовали, действовали, присвоили себе этот образ жизни. Это позволит им спать спокойно. Вы отличитесь и будете иметь успех. И начинается очень интересная история про восхождение к вершинам общества. Жорж Дюрван начинает с того, что он соблазняет подругу жены своего э, приятеля, потом он пытается соблазнить его жену, потом он соб пытается соблазнить и соблазняет э, шефа своей газеты, шеф-редактора. В общем, все женщины в романе по очереди влюбляется в Жоржа Дюруа, и он благодаря этому достигает успеха. Группа спекулянтов покупает у крестьян землю по бросовым ценам. Землю, которую они потом продадут железнодорожной компании в сто раз дороже. Никто точно не знает, где проложат рельсы, но им это известно, и они этим пользуются. Я пустил двух ребят последую, и через две недели дам делу ход. Патрон будет мной гордиться. Не думаю. Почему же? Патрон будет в бешенстве. Хорошо, что он не знает о твоих планах. Жорж, львиная доля этой компании принадлежит моему мужу. Это он скупает земли, чтобы потом нажить на этом состоянии деловой подход, понимаешь? Значит, если бы я опубликовал... Твоей карьере пришел бы конец. Видя тебя поверженным, такого я бы не пережила. Я так тебя люблю. Заканчивается роман тем, что он богатый, преуспевающий, женился на очень богатой наследнице и практически устроит планы на то, чтобы стать депутатом, даже президентом. Что ж, Вирджиния Вольтер. Ты лжешь. Она порядочная женщина. Она просто женщина. Так ты о нас думаешь в моменты близости? Я ни о чем не думаю, ни во что не верю. Я 25 лет подыхал с голоду. Теперь с этим покончено. С тех пор, как я обрел имя, мне все удается. Знаешь почему? Потому что я все делаю искренне. Я не стыжусь своих амбиций. Да, я переспал с Вержини ради выгоды. Как и ты живешь с мужем из-за денег, и что? Мы же не будем из-за этого ссориться такой откровенный, такой тотальный эгоист, и он нисколько не мучается ничем на своем пути к славе. И в этой своей тотальности он прекрасен. И поэтому этот роман так популярен, и я считаю, что он злободневен даже на сегодняшний день, потому что там, кроме любовных похождений Жоржа Дюра, еще куча всяких политических моментов, роль прессы в том, что правительство одно свалили, другое пришло к власти, то, как власть это достигается. В общем, там можно много прочитать такого, что интересно и в наши дни. Об экранизациях этого романа можно говорить много, потому что их много, но последние две, на мой взгляд, очень интересные. 2005 года «Франко-бельгийская», но сценарист, наверное, написал свою «Love Story», потому что он сделал его другим, он у него не такой эгоист, и он был бы верным мужем, наверное, если бы его одна из любовниц, Развелась со своим богатым, очень обеспеченным мужем и вышла замуж за него. Об этом он несколько раз ее просит на протяжении всего романа. Она ему отказывает, мотивируя тем, что она не хочет разрушать свой привычный образ жизни. Ты разведешься ради меня? Чтобы носить мое имя? Чтобы не приходить сюда украдкой? Мы же ничего не украли. Так зачем скрываться? И я мог бы воспитывать Ларину. Давай уроки верховой езды. А что в этом постыдного? Ничего, но я не разведусь. У меня есть имя, положение, муж, деньги, которые нам очень пригодились, позволь тебе напомнить. Приятная жизнь, воспитание дочери. Ты критикуешь наш мир, потому что ты к нему еще не принадлежишь. Подожди, пока не освоишь его привычек. Я-то с ними родилась. В этой среде я вышла замуж. И именно здесь я люблю тебя, как умею. И получается, что он негодяй, но такой негодяй, в общем-то, неплохой не, негодяй, не. хороший. Что касается экранизации последней, 2012 года, это американская экранизация. И она интересна тем, что там Жоржа Дюра играет Роберт Паттинсон, звезда сериала «Сумерки» полнолуния вот этой саги. «В Париже правят балы не мужчины» а их жены твой муж говорит тебе как ты красива. я привел тебя в свой дом накормил одел и вот чем ты отплатил кто сегодня Колотильда или Виржини? а может обе говорят что э, фильм выше всяких похвал так вот для меня этот фильм ниже всяких ругательств потому что Роберт Паттинсон он не отошел от образа который он играл там был вампир и тут он вампир тоже только он такой вампир страдающий он э, там соблазняет женщин вот, и при этом она так страдает от этого. Вообще весь фильм похож на триллер, такая музыка печальная. Вроде бы что должно случиться, но не случается. Ну и в итоге все заканчивается хорошо, но почему-то страдает. Моего дома! Мне мало одной любви. Теперь я это понимаю. Мы живем лишь раз, и я не упущу свой шанс. история вообще-то была о человеке, который идет к успеху радостно и с удовольствием. О его моральных принципах можно говорить о том, что их нет. Остается говорить о том только, что женщины почему-то любят таких мужчин, избиратели почему-то таких депутатов выбирают. Это грустно, это наше общество, это так. Вот. И поэтому, если вы, вам понравился фильм, то можете книгу не читать, и вы поймете, что это совершенно другой роман, не тот, о котором вы думали. Если вам фильм не понравился, прочитайте обязательно книгу. Книга хороша.